Вас приветствует магазин ProCamino. Меня зовут Владислав. Сегодня мы хотим поговорить об отопительном приборе Clemens от производителя Fireway. Дверца имеет вертикальное стекло. Топочная камера выполнена из чугуна. Поговорим об регулировках. Подача воздуха на стекло, подача воздуха на вторичный дожик, подача воздуха через колосник. Снизу расположен дистанционный сброс зольной подушки и зольный ящик. Верхняя часть отопительного прибора выполнена из чугуна. Диаметр дымохода 120 мм, подключение только сверху.